Здравствуйте, дорогие слушатели! Здравствуйте все те, кто зашел ко мне на подкаст. Слушайте внимательно. С вами Валентина Русь. Сегодня я хочу поделиться с вами очень простыми народными рецептами, которые я испытала на себе. И хочу поделиться с вами, дорогие мои слушатели. Речь пойдет о простудных заболеваниях, о кашле. Сейчас же зима, холодно, простужаемся. А как лечиться, не знаем. Мы знаем, конечно, как лечиться. Сразу хватаемся за антибиотики, пьем таблетки. Одним помогает, другим нет. Но я хочу поделиться с вами очень действенными советиками, рецептиками, которые я проверила на себе. Итак, если вы пришли домой, где-то простыли, у вас поднялась температура, а у вас таблеток дома нет, что делать? Не огорчайтесь. Есть очень хорошее средство. Это уксус и водичка. Вы берете тепленькую водичку, подогреваете, не горячую, теплая, чтобы водичка была. Допустим, вы берете пол-литровую баночку и наливаете туда 2-3 ложечки уксуса, обыкновенного 9% уксуса. Перемешали. Затем берете какую-то ткань или носовой платочек, что у вас есть под рукой. Берете туда, опускаете в эту баночку, выжимаете, но не до конца, чтобы водичка там еще была. Затем вы кладете эту тряпочку, эту ткань себе на лоб. У вас температура, этот уксус, он будет вытягивать температуру. Затем берете этой же тканью, намачиваете все время, выжимаете и протираете себе руки хорошенечко, ноги, потом здесь грудь, все тело. Только оно туда впитало, этот уксус с водичкой, вы снова берете эту ткань, снова отжимаете на лобик новую эту ткань, и все тело вы берете и протираете. Вы знаете, это очень действенный совет. Я уже пожилой человек, но я всегда пользовалась этим советиком, рецептиком. Я даже своего ребенка, когда маленький был ребенок, ему нельзя было пить таблетки, потому что он был аллергийный, лекарственная аллергия. Поэтому я только так спасала ребенка. Уксус и вода. Если у вас есть там аспирин, я не врач, но я рассказываю вам о том, как я всегда лечилась. Это уксус с водичкой, и я брала, если был там ацетилсалициловая кислота, то есть аспирин. 2 таблетки аспирина, и сразу температура спадала. Не знаю, сейчас говорят, что уже аспирин нельзя пить, но я до сих пор пью, если там температура, пью. А это средство, которое там водичка с уксусом, это замечательное средство. Даже я смотрю фильмы, там индийские, китайские фильмы, и там точно так же температура, они там холодной водой себя там омывают. Но я такого никогда не делала, не испытывала, а средство, где у нас водичка с уксусом, это очень-очень действенное. Теперь, если у вас начало в горле шкребет в горле, это у вас бронхи скоро начнут болеть. Что нужно сделать? Вы берете, я рассказываю, как я всегда лечилась. Так что, смотрите, у каждого человека свой организм, каждый по-своему будет реагировать на это. У меня работа была на колесах, я работала в театре, поэтому мне нужно было, чтобы горло всегда у меня было, никогда не болело, ни бронхи, ничего. Поскольку мы ездили там по колхозам, там сцены были очень холодные, и мы часто болели. Так такой рецепт всегда мне помогал. Я брала водичку горячую, но не сильно горячую такую, не теплую, но горяченькую водичку. Наливаем в миску. Затем я туда насыпаю 1-2 ложки горчицы. сухой горчицы. Где ее взять? В магазине полно.
называется горчичный порошок. Раньше в аптеках продавались горчишники. Я не знаю, сейчас продаются или нет горчишники. Значит, вы берете вот в горячую водичку, насыпаете сюда горчицу, помешали хорошо, и ножки сюда вот в мисочку. И держите в этой теплой, пока водичка не остынет. Можете подливать водичку сюда, горячее водичку. В это же время вы берете горчишник. Один горчишник вы ставите на бронхи, вот здесь вот между грудкой, ну что такое бронхи, вот здесь вот, где грудь у вас, один горчишник сюда, и один горчишник я ставила на горло. Но учтите, у кого щитовидка, на горло нужно не ставить. Это я испытала на себе, никогда у меня такого не было, а однажды вот я поставила, наложила сюда горчишник прямо на горло, и у меня воспалилось горло, потому что у меня в то время начала болеть щитовидка. Это я так вот советую и заостряю внимание. Ну, когда вот молодые, и вот я вот сколько лет пользовалась, всегда 2 горчишника ставила, ноги в горчице, и в это же время я пью горячее молочко, просто горячее. Туда я насыпаю пол ложечки соды, размешиваю. Ну, вообще-то можно и целую ложку чайную, без верха, если, конечно, вы сможете пить это. Ну вот 2 глоточка сделала, потом ты знаешь, что тебе надо лечиться, вот ты и пьешь. Или же вместо соды вы туда ложечку бросаете меда. Размешали и пьете, но сода будет лучше. Сода очень хорошо очищает бронхи. Это я проверила на себе. Я всю жизнь вот этим средством пользуюсь. И вот вы ножки попарили, горло у вас эти бронхи сняли. Потом вы, чтобы у вас не остывало то место, где у вас были эти горчишники, вы, конечно, их закрываете или чем-то там тепленьким шарфиком, или чем-то будете накрывать. Надо носки, конечно, наденете носки, потому что вы попарили горчицей. Все, и ложитесь спать. Утром вы будете как огурчик. Еще одно средство. Тоже я очень часто пользовалась, даже и сейчас я пользуюсь. Когда вот я чувствую, что вот застудил бронхи, вот горла нет, вот так разговариваешь уже, я беру картошку, 2-3 картошечки, беру кастрюльку, отвариваю эту картошку в кожуре, но только перед этим, конечно, нужно помыть картошку. Картошка, когда отварится, я беру эту, сливаю водичку, затем картошку я вот так вот нарезаю, вот так ножиком надрезаю на 2-3 части, накрываю себя полотенечком и дышу вот этой вареной картошкой. И вы знаете, на следующее утро идет кашель, откашливается, мокрота отходит. Так что запомните, этим средством я всегда пользовалась. Очень действенное средство. Так, что я еще хотела посоветовать вам? Так, очень хорошо, если у вас будет кашель, очень хорошо помогает трава чабрец. Вот вы пьете чабрец, и он, даже вот мама моя лежала в больнице, и там лекарства, с пневмонией она лежала. И ей там кололи уколы, там, ну, разные лекарства давали. Вот. А у нее кашель был, но никак не проходил этот кашель. Я скорее везде, книжки раньше были, в книжках везде смотрела. И вот я вычитала, что именно чабрец. Я наварила чабреца и понесла маме в больницу. Мама начала пить там каждый час этот по глоточку. И что вы думаете? У нее прошел кашель. И даже вот начала она советовать там в больнице, там кто лежал, и всем помогала. Но вот чабрец, он очень сушит. Поэтому просто чабрец так вот пить не нужно, а добавляйте туда обязательно чайную ложечку меда. Вот каждый раз вы взяли там 2-3 глоточка, вот вы наварили этого чабреца, да, поставили в холодильник, чтобы он не скисал, он будет и неделю стоять в холодильнике. Потом вы там взяли 2-3 ложечки чабреца, нагрели и туда меда, это уже когда нагрели, так, ну, чтобы не горячий был, а так тепленький, и выпиваете. И так каждый час, каждые 2 часа, ну, будете смотреть по своему самочувствию. Очень хорошо, просто очень хорошо помогает чабрец. А теперь
верьте, не верьте. Но вот у нас было домашнее вино, я же вам говорю, что мне вот нужно, чтобы было, голос мы срывали все время, потому что 3-4 спектакля в день, и голос садился. Вот. И что же вы думаете? Знаете, какое средство? Очень вкусное. Оказывается, если каждые там, вот я полчаса брала по одной ложечке домашнего вина красного, только горячим пила. Вот подогрела и горячее, раз и глотнула. Там через полчасика еще глотнула. Очень хорошо помогает от того, что вот заложены бронхи, и вот ты откашливаешься, и голос появляется от сипоты горла. И еще одно средство – ромашка. Ромашка аптечная. Если вот у меня был такой случай, что мне там надо было, там экзамен был у меня в театральном училище, а у меня горло вот так вот, я разговаривала. Что делать? Уже ж экзамены. Я каждые 15 минут глотала теплую ромашку по столовой ложке. 15 минут прошло, и вы знаете, как рукой сняло. Так что завяжите узелок на память. Может быть, кому-то это и подойдет. Вот. Люди разные, мы, каждый человек по-разному относимся к этому. И вы смотрите, чтобы не навредить. У меня такие эти советики все, что этим ни одним советом вы себе не навредите. И еще одно, такой советик. Летом всегда, когда идет сезон малины, обязательно берите малину и перетирайте с сахаром. Эти баночки с сахаром и малиной с сахаром нужно хранить только в холодильнике. Но это незаменимое средство при простуде. Мой сын всегда смеется. Когда я заболею, он мне приходит или звонит и говорит: мама, ты что, снова своими народными средствами? Я говорю: да, я лечусь только народными средствами. И что же вы думаете? Вот эта малина – это настоящий природный антибиотик. Это аспирин. Вот. И он очень хорошо температуру снижает. Даже если вы, горло у вас заболело, вы чувствуете, вечером ложитесь спать, там, что-то там шкребет там в горле. Возьмите и глотните пару ложечек чайных или 1 столовую ложку и ложитесь спать. И вы увидите, что вам станет легче. Утром вы будете как огурчик. Что ж, дорогие мои слушатели, я рассказала вам о таких средствах, о рецептах, проверенных временем. Я это проверила лично на себе. И я записала это видео для того, чтобы поделиться с моими слушателями. Что ж, дорогие мои, будьте здоровы. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите в комментариях, как вы лечите свою простуду. Может быть, кто будет читать там, пользователи, ваши рецепты помогут. Все, на этом я прощаюсь с вами. До скорой встречи. До свидания.